Тут такой вопрос и тема поднималась, что бывает это в наших тачках скрипит что-то. И это скрипы пытаюсь вроде убрать, там подклеить, подложить что-нибудь, это, они все равно не уходят. Вот. И я тоже так мучился. У меня стойка скрипела. Вот это. Она еще бывает скрип такой, когда это переваливается машина на кочек, допустим, на неровностях дорог. Вот у меня здесь шел также скрип. Вот по этой линии всей. Я тут не знал, я тут и петли все промазал, и всю резинку обработал, и эти смазал. Она скрипит и скрипит. Всю дверь умазал, с уплотнителем умазал. Откуда же скрип идет? Потом вникал. Все, я эту стойку разобрал, тоже здесь промазал. И там вот видно чуть-чуть это. Подзабил эту. Поролон специальный, липкий. Она нифига скрипит и скрипит, короче. Смысл такой здесь оказался, что мне помогло. Вот видите, шов. Я вот снял резинку, пока отодвинул, сейчас покажу. Это резинка, и там она везде, резинка. Шов этот по всей машине такой двойной идет, сварной. Вот он точно сварка здесь припаяна. Но смысл такой, что вот видите, здесь щели такие же есть. Вот, и в них, в эти щели, короче, нужно где скрепив в том месте, по всему периметру, побрызгать силиконом, чтобы туда силикон залез. Вот. По ощущениям, как будто вот эти два железа куска, они как будто друг друга, знаете, как вот микро там, знаешь, микро такой ход имеют на кочках или где-то вот. Хотя вроде скажешь и не должно такого быть, они же сварены. Но после этого абсолютно все скрипы прошли у меня. Вот. Я вам совет такой даю, там смотреть сами. Вот, скрипы все ушли абсолютно, на всех кочках. Везде я промазал, где надо скрипел, и там, и там. Вот.